Всем привет! Вот все пишут новая свежая машина, Веста, все качество, все это. Как бы вот. Пробег 101 тысяча. Сейчас еду, сзади что-то такое забухало, непонятное. Думаю, что-то, странный шум. Остановился, покачал. Вот. И сейчас покажу. Итак, залазим под низ. Так. И что мы там видим? Ну-ка приблизить. Ну. И вот такая вот картина. Да. Ну, второй. Еще на месте. Вот сейчас с подсветкой покажу. Да. Ну а чё, балка реношная. В девяточной балке такого бы не было, конечно. Вот. Так что пробег 100 тысяч, а что-то, пробег не мотанный у машины. Но что-то она рассыпается потихонечку. Так что бывает и такое. Смотрите почаще, обращайте внимание, мало ли, ну такое, конечно, первый раз вижу. Вот. На девятках просто верхнюю часть отламывала. Этот амортизатор от этого крепления от сайлентблока. Ну а здесь интереснее. Вот и выпрыгнул, считай. Вот, все, всем спасибо. Если понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь. Все, всем пока.